А ми продовжимо програму новий день і наразі до спілкування запрошуємо модниць. Календарна зима ще не настала, але на дворі дуже зимно. Одягайтеся тепліше. А ще не забувайте про власну зовнішність, про особливості макіяжа взимку. Ми поговоримо з наступною нашою гостинкою, з майстром візажу Іриною Чорноус. Ірочко, доброго ранку! Доброго Прекрасно виглядаєте, як завжди. Але між тим сьогодні ми також від вас, від вас хочемо почути. Масу порад, тому що зима особлива пору року в тому плані, що дійсно маса є пропозицій стосовно макіяжу, але на чому зупинитися, яким має бути макіяж взимку? Ну, во перше з наступленням холодів. наша кожа меняется, да, на холоде поры сужаются, кожа становится более матовой. Обладатели сам жирной кожи это, конечно, большой бонус. им везет всегда, да, да кроме да, лета, наверное. Да. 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 Морщинки у них позже появляются, на холоде поры сужаются, все прекрасно. Только летом они немножко страдают, да. А вот уже обладательный сам сухой чувствительной кожи придется немножко помучиться, выбирать себе более, скажем так, питательные средства, да, больше влаги кожи нужно, больше жиров, даже можно сказать. Вот поэтому текстуры очень сильно отличаются от летних, ну и естественно оттенки уже поспокойнее. Коней, ближе к холодному сезону, потому что кожа у нас бледнее зимой всегда. Поэтому уже немножко отставляем в сторону бронзаторы наши любимые, да, какие-то коричневые, румяна, да. и немножко уже приступаем к чему-то более розовому, более свежему, потому что, сами понимаете, да, на бледной коже розовый румяне смотрится естественно, а уже бронзатор, он немножко не в тему будет на фоне снега, как бы на, на фоне серого неба, поэтому все дает свои блики, отблески как бы на кожу. Если летом это, это солнце, это желтый цвет, да, то зимой, извините, это усклые серые все. Приходится все немножко вот менять. Ну, мы переходим более к натуральности, правда? К натуральной да, красоте. Да. Ирочка, э визажисты, косметологи говорят о том, что э декоративная косметика это всегда классно, но надо не забывать об основах ухода. Э какого типа крема или э насколько вот для вас, как специалиста, важна основа под макияж? Конечно, основа под макияж должна быть. Все слышали, что тональные средства якобы да, забивают поры и все тому подобное. На самом деле, если правильно подбирать уходовую косметику, не декоративную, а уходовую, да, то бишь крем для лица, базу под тональный крем, то никаких, скажем так, закупоривания пор у вас никогда не будет. Поэтому mm -hmm. всегда выбирайте себе либо свой любимый крем, который, кстати, важный нюанс, должен сочетаться с тональным средством, потому что иногда бывает, что крем отторгает тон, поэтому нужно либо крем хорошо подобрать, чтобы он с тоном сочетался, либо же базу покупать под макияж. А я хочу сказать, что сейчас а, очень много продукции этого плана и в некоторых сочетается да, крем да. и вот тонирующий эффект. Вот, ладно, найти свое. Какого плана оно должно, какая текстура должна быть вот у э, тональной основы, например, э, именно в зимний период? Да, еще хочу сказать по поводу кремов. Да. У М -м. многих есть такое мнение, что увлажняющий крем нельзя наносить на кожу и выходить на улицу, потому что он якобы замерзнет да, на коже. Дом покроется. Да, лицо. Да, да, потому что он увлажняющий, потому что в нем есть влага вода. На да. самом деле это миф, на самом деле это не так. Вот наша, ну, наша кожа, наше тело, оно же, то есть у нас циркулирует кровь, оно горячее, оно теплое, да, по сути, вот поэтому оно не дает замерзать на самом деле, то есть за 10 минут до выхода на улицу нанесли свой любимый крем, если вы решили не делать макияж, да, вот либо же нанесли крем, подождали минут 10 и потом наносите свою тональную основу, и опять-таки текстуры уже больше даже не увлажняющие, а питательные, то есть что такое увлажняющая основа, да, это вода по сути. Вот. А питание там больше жира, больше масла. Поэтому как бы, в зимний период нужно вот, менять эти продукты. То же самое касается тональных основ. То есть в тональных основах тоже они более гуще, они более плотные. То, чего мы боимся летом, да, как бы летом мы хотим чего-то легкого, такого, невесомого, то вот как раз-таки зимой можно выбирать для себя плотные текстуры, плотные корректоры. И не бояться. И не это бояться, это. да. Если это база под макияж, можно брать ее перламутровыми сияющими частичками. Это будет хорошо смотреться на коже, э, в, скажем так, в смешении с плотным тональным средством, перламутровая база, она даст некое легкое свечение кожи. То есть она будет как бы и красивая и но в то же время перекроются недостатки за счет тона. На, на аватара, похоже, мы не будем, Нет, да? конечно. Нет, ну, ну все это хорошо радует. в меру. Так, понятно. Итак, все-таки для зимы по какую текстуру лучше выбрать, если мы говорим о м, тональной основе? И э, здесь вот еще хочу, чтобы вы немножко разграничили тональный крем и тональная основа. В чем разница? Ну, крем он более, скажем так, увлажняющий, да, тональная mm -hmm. основа, она уже может быть гуще, э, даже есть у нас сейчас существует на рынке пудра, э, тон пудра, то есть mm -hmm. она как бы не совсем пудра, она как густой-густой-густой крем, то есть вы его наносите, закрепление обычной пудры он не требует, то есть этого достаточно, и он очень плотный. В то же время есть жидкие флюиды, как бы я даже могу на примере показать, нанести буквально на палитру капельку одного средства и капельку второго, чтобы вы просто обратили внимание. Это что? Все это более жидкая, она больше для лета подходит. Так. Вот. А теперь для зимы. Она даже выдавливается с трудом, да? да? Угу. То есть он настолько густой. И вот еще один для примера, чтобы вы понимали, в чем разница. И вот смотрите, первый, который легкий, вот да, он, он сразу течет, да, он сразу течет. Второй. Тоже немножко, но он держится. И вот третий, он абсолютно не течет, то есть он густой. Вот как раз таки для зимы лучше брать густой. То есть нам в холод, в зиму, в мороз нам нужна защита, нам нужен защитный барьер для кожи. Поэтому наша легкая тональная основа, тональный крем, да, флюид какой-то легкий, он не защитит кожу. Даже если вы нанесете крем, либо базу, да, потом сверху тон легенький, ну, как бы все равно, чем плотнее средства, тем лучше подняться. для зимы. Ирочка, мы очень много внимания этому уделяем, потому что, в принципе, основа макияжа это и есть вот то Само вот основ, слово конечно, основа, да. Основа, да. Дальше мы давайте вот по мере того, как мы начинаем краситься тени. Например, какие тени лучше э зимой выбрать? Смотрите, если у вас ваша кожа позволяет, скажем так, века не жирнеет быстро, да, не появляется жирный блеск, вы вполне можете использовать для себя кремовые румяна. Mm -hmm. Как раз таки в зиму это очень хорошо. То есть и кожа век, которая нежная, сухая, да, она питается витаминками. То есть сейчас косметика на самом деле очень деликатная, мудрая, да. То есть вот, допустим, да, для примера, кремовые тени. Вот, набирается кистью, либо аппликатором, наносится, отлично растушевывается за счет своей текстуры, mm -hmm. и для зимнего периода как раз то, что нужно. То есть можно не бояться, что они размажутся, да? Mm -hmm. и... Зимой нет, зимой Абсолютно. нет. Абсолютно. Так, и это как раз тот вариант, когда можно в снежок пойти прогуляться, да, и ничего mm -hmm. не... Да, единственное, никак... что хочу сказать, что под такие тени нужно обязательно базу mm -hmm. подбирать, как бы, просто базу под тени, и все, чтобы они лучше держались и не скатывались. Тональная Потому основа не может быть этой базой? В принципе, может, да. Если она вам идеально подходит, то почему бы нет? Может, Можно покрывать все лицо? Да? да. Ага. Сначала пудрой закрепляем. Да. А потом мы уже наносим кремовые тени. Понятно. Итак, тени у нас есть. Дальше мы оформляем ресницы. Еще мы забыли с вами упомянуть о пудре. Да. Как раз таки зимой пудру нежелательно использовать. Она иссушает кожу. Она и так у нас сухая зимой, да? Во-первых, сухой воздух в помещении, во-вторых, обезвоживание, как бы мало витаминов, а мы еще пудра сверху бабаху и да, все. И у нас получается эффект маски. <свят> не нужно, да, то есть либо мы берем минеральную пудру, которая содержит все-таки какие-то компоненты более щадящие, да, либо же идеальный вариант это матирующие салфетки. Промокнули эту зону в носик, у -у -у. подбородок, все, выбросили салфеточку, у вас лицо красивое матовое, и в то же время не перепудрено, не перенасыщенное косметика. Ой, как тяжело расстаться со своей пудреницей любимой, да. да, потому что она всегда в сумочке, она всегда при нас как запорука успеха и всего. Либо, как вариант, можно взять, попробовать рассыпчатую пудру. Да. Очень многие мои клиенты сразу пугаются, когда, когда первый раз приходят ко мне, видят вот эту вот белую странную пудру. Да. На самом деле она не белая. На лице, когда наносишь ее кистью, она прозрачна. Она ложится тонкой-тонкой вуалью, ее практически не видно. Она просто делает матовый эффект. Все. А с чего она состоит, такая пудра? Ну, как любая пудра, тальк, и куча разных химии, грубо да, говоря, понятно. да, вот. Она просто не дает цвет, она дает матовый. на рисовую, знаете, такую. Да, вот, да, э да. мелкую пудру. Понятно. И так можно использовать разные варианты. Но тем не менее вот тушь, это тоже очень важно, потому что летом мы используем водостойкую тушь, да, а зимой тоже надо есть о чем задуматься, потому что влажность повышенная, особенно у нас на юге, тот же дождь, снег, как здесь быть? Мне нравится ход ваших мыслей, mm -hmm. вы совершенно правы. Зимой тоже нужна водостойкая тушь, потому что, во-первых, когда мы идем по улице, да, у нас глаза слезятся от ветра, от холода, либо снег прошел, да, на реснички наши накапал и тает, и поэтому водостойкая тушь лучший помощник как раз-таки в этот период. И, естественно, водостойкие карандаши для глаз. То же самое. Это имеет место быть, в принципе, в конечном, я думаю, да. что в косметичке каждой э, настоящей женщины. Как всегда. Э, Ира, вы знаете, вот э, обращаю внимание на женщины, как прокрашивают ресницы. Много туши. Это правильно? как сказать, туши может быть много, но лучше все-таки иметь запасную щеточку ершик, да, либо же от старой туши тюбик вымыть хорошенечко, чтобы просто потом прокрасить вот эти вот все места, разделить реснички, чтобы не было эффекта склеивания. Потому что эффект склеивания, он никому как бы не идет. Конечно. На То есть это некрасиво. Вот, поэтому естественно, если вы любите много туши, да, пожалуйста, наносите, можете еще припудрить еще сверху слой туши, реснички ваши будут огромными, красивыми, но в то же время они должны быть разделены. Поэтому либо щеточка специальная ершик для ресничек, mm -hmm. либо же от старой туши кисточку аккуратненько вымыть и просто ее про прочесывать в конце. Понятно. Все. Если говорим о румянах, они тоже имеют место вот жирной основы. Да, румяна кремовые обязательно. Даже если вы их не любите, попробуйте, вам понравится, вам может быть кажется, что вы их не любите. На самом деле, очень многие девушки, да, когда приходят, ой, а зачем мне кремовые, я не люблю, я не привыкла, я привыкла сухими и все. На самом деле, когда первый раз пробуют кремовые румяна, потом уже не могут от них отказаться. Вот. И как раз таки для зимы та же самая плотная, жирная текстура, питательная, да, вот идеальный вариант, как бы для зимы. Как правильно прокрасить румянами, вот жи, именно жирными, такими вот густыми, потому что чтобы не было, знаете, эффекта такого, трешки. Да? Mm -hmm. да. да, перебор тоже нежелательным. Почему? Потому что опять-таки холод ветер, да, лицо начинает покрываться румянцем своим естественным. Да, если мы еще румянчика туда перед выходом на улицу, то будет опять-таки перебор. Поэтому у румянчика немножко, буквально на яблочке щек, растушевать либо пальчиками, либо кистью, либо спонжем. То есть, как вам будет удобно. Для каждого человека это настолько индивидуально, поэтому ну, выбирайте для себя свой способ. И самое главное, это губы. Вот до, дошли до цели, э, потому что много сейчас помад, и каждая женщина уже, я так думаю, что выбрала для себя что-то любимое, и оттенок, и фактуру, и текстуру да, помады, между тем, что лучше. Опять-таки, помады должны быть достаточно плотные. Если вы не любите плотные помады, если вы представительница консервативности, такой, да, себе в макияже, то хотя бы как минимум жирный-жирный блеск для губ, либо бальзамчик для губ. Опять-таки покажу примерно, да, текстуру помады. То есть вот, как бы вот она плотно. то есть ее наносишь и сразу четкая линия, да. Не обязательно наносить ее много, если вы не любите много, наносите тонким слоем. Но помада вас защитит лучше, чем полупрозрачный какой-то блеск mm -hmm. непонятный, да, который мы обычно летом используем. Вот, либо а помада и блеск, например, так тоже экстренити. можно, можно, да. То есть, грубо говоря, многослойный, mm -hmm. да. То есть, чем больше слоев на нашей коже, в принципе, да, то неплохо. Но опять таки, что занадто, то и здраво, mm -hmm. да. То есть, должна быть золотая середина. Либо же бальзам для губ, то есть, он должен быть достаточно жирным, такой, скажем так, немножко на вазелин похож, mm -hmm. да, вот такой вот он. То есть, он непрозрачный, он немножко вот такой даже вот с, с каким-то вот эффектом оттеночным. Mm -hmm. Вот, но опять таки, он должен быть достаточно густой, чтобы хорошенько увлажнять ваши губы. Если губы пересыхают очень сильно, еще рекомендуют наносить на ночь мед угу. густо. Вот он тоже хорошенечко увлажняет, помогает. Вот. Блески с лечебным эффектом тоже от потрескавшихся губ то есть обязательно бальзам, гигиеническая помада – это ваш лучший спутник в вашем кармане, либо в сумочке, либо в косметичке. Я думаю, что сегодня прозвучало очень много полезной информации, и каждая женщина для себя обязательно выберет то, что нужно. Потому что начиная от гигиенической помады и заканчивая уже серьезной декоративной косметикой, все это касается каждой женщины, независимо от возраста. И какие-то элементы обязательно должны у нас присутствовать в каждом дне. Ирочка, спасибо большое, что вы были с нами. Удачного дня. Спасибо. Будьте красивы.